Либертаджи это свобода сейчас. Да? Но знаете, мы с вами так привыкли, что, естественно, мы хотели бы деньги побыстрее. Вот. Конечно же, в Либертаджи есть различные скажем так, моменты, да, благодаря которым мы можем, любой человек, который приходит в Либертаджи, может начать бизнес и быстро достичь результата. Ну, у каждого будут свои темпы, какие возможности есть для каждого, то есть будь это студент, будь это пенсионер или будь это бизнесмен, в Либертаджи есть для него место. Он себе найдет свою нишу, каждый себе выберет то, что ему больше всего подходит. И люди, которые сегодня первый раз к нам пришли на презентацию, я, я думаю, что они оценят, потому что компания существенно отличается от всех остальных, я сейчас буду обязательно об этом говорить, потому что действительно, знаете, на первый взгляд, если кто не разобрался, покажется, ну, вроде бы каких других, да, но если так хорошо копануть, то, конечно же, не совсем так. Итак, мы с вами начинаем, конечно, имеем различные. Каждый себе выбирает, что хочет. Кто-то любит продавать, у нас есть прекрасные продукты, есть отдельный маркетинг-план по продажам. Вот. Можно зарабатывать деньги на продажах. Можно зарабатывать деньги на рекламе. Да? Мы можем строить команды и зарабатывать на командах. Можем добывать биткоины и можем иметь деньги за тренерство. То есть есть четыре стратегии работы. Если мы с вами будем говорить о продуктах, на самом деле, честно говоря, знаете, в компаниях есть какие-то всегда проценты с того, что люди покупают продукты. Ну если взять вообще компании, которые сейчас существуют на рынке и когда-либо существовали, конечно каждая компания дает какие-то проценты для продавцов. Но такого понятия как «рэфбэк» знаете, мы часто с вами встречаем в интернете. Если, особенно в хайпах да, это присутствует. Вот, даю рэпбэк своим личным рефералам да, и так дальше. Но здесь, конечно, не хайп, сами понимаете. Он так интересно сделано. Рэпбэк дает вам сама компания. То есть, когда вы продаете продукт, вы имеете своего рода рэпбэк. Не важно, что вы, может быть, вы сами себе купили продукт, вы все равно получаете рэпбэк. Вы кому-то продали продукт, вы все равно получаете рефэк. Это кроме того, что есть еще более интересные моменты в маркетинге. Значит, мы с вами можем продавать рекламу, то есть различные люди, которые хотят прорекламироваться в интернете. Причем, вы знаете, мы смотрели с нашими партнерами. Есть разные компании. Все вы знаете Audio, да, все вы знаете Log Travers, да. И еще другие компании, где можно рекламироваться, где тоже так, работа идет таким образом, что люди могут выставлять свою рекламу, платить за нее, и она работает. Но если мы посмотрим именно на наш клик плюс, я думаю, что люди прекрасно понимают, что 50 долларов за 50 тысяч кликов не получит человек ни в одной другой компании. Мы это уже смотрели, мы смотрели расценки. У нас все-таки получается намного лучше. Да? Вот. И таким образом, конечно же, мы и можем очень хорошо на этом зарабатывать. Уже видим, как просматриваются сайты. Вот. Особенно на платных больших пакетах да, все сайты видно. Мы с вами можем продавать пространство. На самом деле, вы знаете, мы когда пришли в компанию... Первые мысли были, да, вот деньги это хорошо, да, вот а пространство, ну кому оно вроде как надо, да. На самом деле пространство оказывается очень многим людям нужно. И чем больше пространства, тем лучше на самом деле. Поэтому, конечно же, очень многие сейчас этим пользуются. Сейчас приходят люди, которые, возможно, ну, не строят, скажем так, команду, но они с удовольствием пользуются пространством и тем, что в нем мы можем делать. И сейчас нас ждет очень хороший момент. У нас будет также лотерея, полностью инновационная да, лотерея, которая не похожа на все остальные. Здесь будут очень серьезные вещи, то есть не какие-то мелочи, а такие серьезные вещи вплоть до недвижимости. У нас будет возможность продавать эту лотерею, самим брать эту лотерею, и на этом тоже очень хорошо зарабатывать. Итак, ну, когда мы говорим о пространстве, у нас есть прекрасный продукт, называется он Leafing box. На самом деле, знаете, Leafing Box, может быть, кто-то не знает, как это переводится с английского языка, это «жизнь в коробке». Но мы и так с вами живем в коробке, которая называется компьютером, да. Вот. И очень многие, конечно, пользуются различными инструментами своих бизнесов. Вы знаете, очень легко приглашать людей из других компаний. Почему? Потому что здесь, в нашем лид-инбоксе, e они найдут то, что им нужно для работы. Здесь они найдут пространство, здесь они найдут соц... сеть, да, социальные сети, как мы говорим. Здесь, пожалуйста, и почтовый ящик. Можете хранить свои фильмы, музыку, можете делать блог, архивировать свои вещи. То есть здесь вы можете запаковать свои пять компьютеров, образно говоря, если у вас такие есть, всю свою информацию и пользоваться, и это у вас будет все в одной коробке. Таким образом можете это все использовать. И, естественно, люди из других компаний приходят и пользуются этими вещами. Само собой, Конечно же, в социальной сети у вас будет возможность познакомиться со всем миром. Я сейчас говорю для тех людей, которые первый раз пришли, наверняка где-то кто-то что-то в интернете делает. Поверьте мне, что наш лифтінг-бокс вас 100% заинтересует. Итак, если мы будем говорить о серьезном бизнесе, естественно, у нас есть разные пакеты, но я вам с самого начала говорила, что Libertagia существенно отличается от других компаний. Почему? работу, он переходит потом постепенно на платные пакеты. И, естественно, у него начинаются очень хорошие и большие деньги. То есть это такой... Очень тонкий момент. В других компаниях только если вы приходите на платный, вы начинаете зарабатывать, когда приход... Если вы приходите на бесплатный пакет, вы начинаете зарабатывать только тогда, когда вам подключаются платные пакеты. Здесь же вы зарабатываете на бесплатном пакете. И даже если к вам приходят такие же люди на бесплатный пакет, вы тоже начинаете зарабатывать. Естественно, все это делается пошагово, с бесплатного пакета мы потом переходим на платные пакеты. И, конечно же, по шагам, по шагам идем, и дальше развиваемся, и хорошие очень деньги. Но э, те люди, которые пришли с амбициями, те люди, которые пришли и хотят сделать очень большой бизнес, на самом деле в Либертаджи, друзья мои, очень большие деньги. Либерта в самом маркетинге имеет заложено довольно-таки хорошие, интересные деньги для любых сетевиков. Да? И для любого круга населения, я как уже говорила, даже бизнесмены могут делать здесь очень интересный бизнес. Либертаджия имеет возможности также инвестирования, хотя это как не инвестиционная компания, больше MLM, но тем не менее люди, которые инвестируют деньги в платные пакеты, даже в принципе никого не приглашая, у них приблизительно 4-5 месяцев, давайте так возьмем, да, с учетом там праздничных еще каких-то моментов. В любом случае, давайте по максимуму, если мы возьмем, допустим, 5 месяцев. Значит, пакет идет на 12 месяцев, то есть 52 недели, на протяжении 5 месяцев платного пакета, с любого платного пакета возвращается вложенная сумма, и остальные 7 месяцев человек уже имеет дополнительный доход. В зависимости от пакета, конечно же, это и количество денег. Но даже те люди, которые приходят и вдруг ну, не строят команды, не хотят, чисто как инвестиция, естественно, они эти деньги получают, могут выводить на карты. И так дальше. Значит, вывод денег у нас происходит на банковскую карту. Значит, все это делается в бэк-офисе. Стоимость карты 30 долларов. Хотя на самом деле эта карта стоит намного дороже. В связи с тем, что компания нам 50% оплачивает, для нас она всего 30 долларов. Международная карта, по которой вы можете получать деньги в любой стране мира. Вот вдруг вы сегодня выехали из России или с Украины, да, поехали в Венгрию. Пожалуйста, в этом банкомате можете себе выбрать эти деньги и ими пользоваться. Очень классно, очень интересно. На самом деле компания работает абсолютно легально. Счет в банке, мы все видели, мы все знаем. Те люди, которые оплатили уже пакеты, прекрасно знают расчетный счет компании. Вы сами понимаете, что если счет идет через банк, естественно, это все официально, легально, без каких-либо да? Вот. Я об этом говорю, потому что для многих это важно. Для меня это тоже было важно при принятии решения. Итак, когда мы с вами начинаем делать первые шаги, хочу сделать сейчас, скажем так, ударение тоже на один момент. Значит, даже если вы пришли, например, на бесплатный пакет, вы строите команду, они тоже могут быть на бесплатных пакетах, но потом к вам, допустим, приходят люди на платные пакеты или те же люди, которые у вас на бесплатных пакетах, потом заработанные денег переходят на платные пакеты. Значит, здесь вот этот слайд гласит о том, что при покупке пакетов вашими лично приглашенными людьми вы будете получать определенные деньги, даже если вы на бесплатном пакете находитесь. То есть если к вам придет человек, который покупает бустер, вы имеете 30 долларов. Если ваш партнер, который построил команду, вдруг надумает и перейдет себе на платный пакет, например, на серебро, да, вы получите за это 70 долларов. Ну и, естественно, по градации, если у вас будет дизайнер, вы сразу получите 300 долларов. Друзья мои, этот бонус становится сразу. Вы будете его видеть скажем так, сразу в своем балансе, вот он абсолютно буквально на это время немного не уходит, так что, ну, скажем так, со скоростью света. На этот бонус не нужно никаких либо дополнительных вложений денег. Это ваши деньги, это ваша работа за то, что вы пригласили человека и за то, что вы с ним поработали. Да? То есть это вот такая заслуга. Вообще у нас имеются деньги по трем маркетинг-планам. Первый – это карьера, план для продавцов, раз. Во-вторых, мы имеем деньги по бинарному плану и имеем деньги по линейному маркетингу, как мы с вами это называем, да, линейный, шестиуровневый маркетинг. То есть люди, которые приходят к нам, мы строим команду и имеем с этого, естественно, очень и очень хорошие деньги – по различным маркетингам. Итак, что касается маркетинга продаж. Есть э, определенный план сугубо для продавцов. Я сейчас не буду очень подробно на всем этом э, останавливаться. Единственное, что скажу. Э, как вы здесь видите на картинках, очень хорошо здесь это видно, что кроме денег у нас идут еще подарки. Но деньги вы видели, это трек который в процентном отношении мы имеем. А кроме того, мы имеем подарки. То есть начиная вот с самого маленького промоутера, как здесь называется, да, junior, и заканчиваем мастером продаж, у нас есть и телефоны, у нас есть и ультрабуки. Ультрабук, друзья мои, это совершенно другая вещь, чем, как мы вас с вами понимаем, ноутбук, да, там совершенно другой уровень и так дальше этого инструмента. У нас есть возможность на продажах заработать автомобиль, у нас есть возможность на продажах получить виллы. Это отдельный маркетинг для тех, кто любит продавать. На самом деле у нас многие партнеры уже, скажем так, промоутируют различные моменты, которые можно делать в компании, вот, которые могут люди себе, скажем так, брать и уже на этом неплохо зарабатывать. То есть первые шаги, как мы уже видели уже точно ну, результаты уже видели итак есть возможность единственная сетевая компания которая действительно нормально не просто там да какими-то словами потому что мы уже я уже видела разный спам скидывали не по биткоинам да посмотрела на это все думаю, господи, да, и, и совершенно другая разница, как здесь это все происходит и как это происходит в других вариантах. Я даже не уверена, что там эти деньги будут выплачены. Значит, здесь же, когда вы берете себе, вы можете взять себе пакет по кликам, по просмотру рекламы, и вы можете себе взять, то есть можно дополнительно взять, можно отдельно это как-то взять, взять себе пакет по биткоинам. Значит, мы с вами можем добывать биткоины. Для этого в Либертаже все сделано. То есть в Либертаже сделана такая шахта, да, где мы можем копать, копать и копать биткоины. Кто не знает, что такое биткоин, это международная интернет-валюта. Друзья мои, на биткоины можно купить все, что угодно, начиная с трусов, заканчивая самолетами. Да? Вот. Биткоины можно поменять в обменных пунктах, биткоины можно продать, обменяться с кем-то лично и так дальше. Вот. Все это будет, какие-то, ну, тех, кого интересуют более подробно биткоины, у нас будут отдельные школы по биткоинам, что мы делаем, как мы делаем, какую программку загружаем и так дальше. Значит, хочу сказать, что просто я видела вот эти все высказывания что некоторые переживают за компьютер, как бы с ним что-то не случилось и так дальше. Значит, вообще, если вы копаете биткоины отдельно в интернете, да, нужна видеокарта очень сильная, и, конечно, есть какие-то моменты по компьютеру. Но здесь э, загрузка программки, то есть э, сделала для нас такие моменты, что мы с вами, в принципе... Не, даже вот написано было, да, что вы четыре можете загрузить э, как бы, эти, ну, не знаю, это не шахты, да, программки на, на один компьютер и, пожалуйста, копайте. Но больше четырех уже не загружайте. Это говорит о том, что не нужно переживать особо за свои компьютеры. Ну, конечно, компьютер должен быть недопотопным, само собой, да. Вот. По параметрам... <клёх> параметры и все вот эти моменты мы вам поскидываем еще отдельно. Но что хочу сказать. Кто боится, что у него компьютер какой-то, не дай бог, чтобы там с ним не случилось, вы знаете прекрасно, что в интернете можно арендовать серверы. Это недорого, не так сильно дорого. Биткоины очень хорошая валюта, очень дорогостоящая. И поверьте мне, что если вы поарендуете сервер, то в принципе вы не останетесь на слайде, вы и заработаете, и не будете переживать за свой компьютер, что он у вас сгорит или еще что-то с ним случится, если уже, допустим, кому-то вот такое в голову пришло. Хотя, знаете, Либертача прекрасно понимает, что мы с вами работаем на домашних компьютерах. И если бы, скажем так, вот эта программа наносила сильный вред компьютерам, то Либертадия не делала бы не ставила бы эти шахты у себя и не давала бы нам этой возможности. Это было бы, ну, как минимум неразумно. Они же понимают, что мы должны на этих компьютерах работать. Поэтому мне, ну, я думаю, что такие моменты сомневательные просто заберите. Ну, кто сомневается, пусть себе регулирует себя регулирует Итак, идем дальше. Либертаджа имеет очень хороший маркетинг-план по карьере. То есть мы с вами, когда переходим на платные пакеты, начинается карьера вебинаров да, и, естественно, очень очень хорошие деньги. В зависимости от квалификации есть различные моменты. Люди, естественно, с амбициями. У каждого, вы знаете, это кажется, я пришел, сегодня я один. Завтра у нас двое, послезавтра у нас еще. А кто-то приходит и в первый день уже у него 10, 20, 30 человек, у кого-то 200, 300, да, кто командами приходит, естественно, увидев возможности либертаджи, конечно же, обязательно остаются, начинают работу, и э, вы просто, как говорится, не успеете оглянуться, как вы уже рубин. Вот это первая квалификация, 30 тысяч баллов, да. Вот. На самом, сейчас я буду говорить о баллах, как, как они у нас зарабатываются, но... Вот, вот эти первые шаги, вы увидите, те люди, которые работают, как это быстро все будет происходить. Все это на автомате. Мы работаем, получаем деньги и уже помаленьку двигаемся по квалификациям. Квалификация изумруд уже дает нам более интересные вещи. Здесь начинаются уже проценты с товарооборота компании в общем, да. То есть, как бы, ну, в некоторых компаниях это называется global bonus Pool, То есть глобальный бонус. Что это значит? Что вы начинаете уже зарабатывать не только с того, что вы построили. Хотя в вебинаре вы сами знаете, что у нас есть возможность получать деньги с перелива нашего спонсора. Мы это знаем. Но здесь идет дополнительный бонус для лидеров, которые достигли квалификации изумруд с глобальный бонус такой, да, то есть уже с, не с команды нашей, не с команды нашего спонсора, да, а с других команд, которые работают в Либертаджи. Конечно же, люди, которые достигли квалификации Диамант, естественно, имеют еще больше возможностей, они входят уже в клуб миллионеров, ну и дальше мы чуть-чуть попозже о клубе этом поговорим. Итак, люди, которые хотят зарабатывать со структуры, значит, есть правила, есть понятие месячной активности. То есть мы приходим в компанию, мы начинаем зарабатывать деньги, мы начинаем приглашать людей. Да? Ну, может быть, первый допустим, первая неделя проходит, мы эту активность еще не оплачиваем, пока группа начинает работать. Но когда уже мы видим, что у нас есть определенная команда, вы знаете, нельзя сделать э, э, такой, нельзя как-то одинаково говорить все для всех, да, потому что каждая команда по-своему. Некоторые пришли, их сегодня пять человек, но у них уже идут регистрации, и они за два-три дня, у них уже команда 500 человек. Поэтому, естественно, такому лидеру э, нужно этот абонемент оплатить буквально в первые дни. Есть люди, которые приходят, начинают строить команду не так быстро. То есть, когда у вас уже команда, вот, например, 20 человек, да, и если каждый из них, например, пригласить хотя бы по 5, это у вас уже 100 человек. Не забываем, что это месячный абонемент, он оплачивается не на день, не на неделю, а на целый месяц. Поэтому команда у нас растет, да, у людей, которые приглашают, и выгодно заплатить этот абонемент. Начиная с бронзового пакета, с бесплатного пакета, 40 долларов стоит наш абонемент. Причем очень интересно, я это увидела на себе, да? я оплатила 40 долларов, а потом переходила на бустер. То есть эти 40 долларов мне как бы, я видела, что там горит 60, да, но на самом деле 20 долларов за то, что я перешла, скажем так, на бустер, ну, за то или не за то, но не были сняты. Процент остается тот, же, да, но разница не была снята. И только сейчас пришел момент, когда я в следующий раз оплатила уже свой абонемент. На сегодняшний день я уже на серебряном пакете. И, естественно, уже оплатила 80 долларов на серебряном пакете. Значит, те люди, которые покупают абонементы месячные, они имеют право покупать, получать резидуальный доход со структуры. Это доход с бинара, и это доход шестиуровневого маркетинга. Значит, что касается бинара, каждый э, пакет, когда человек к нам приходит или когда наш э, человек в структуре покупает, то есть это не обязательно личник, сами понимаете, да, покупает себе пакет, в зависимости от пакета идут вычисления. Э, поинтов, да, поинтов, и баллов, можно по-разному это назвать, давайте поинты скажем. Значит, Бустер дает 100 поинтов, Сильвер 300, если покупает партнер золото, это 500, платина 1000 и Визионер 1500 поинтов. Это мы смотрим по ногам, вот те ножки, которые мы с вами видим, там где network, да, где наша структура, значит, влево и вправо выставляются бонусы, когда идут платные пакеты. И как обычно в бинарном маркетинг-плане выплачивается с малой ноги. То есть, если, например, в одной ноге у вас будет 2000 бонусов, в другой ноге у вас будет, например, там, 1500 бонусов, вы получите с малой ноги с 1500 бонусов. И в зависимости от вашего личного пакета, от 15 до 30 процентов вы получаете по бинару. Итак, если мы с вами будем говорить по минимуму маркетингу, 6 уровней, то, что я говорила, да, резидуального дохода, значит, все, все пакеты без исключения получают по 6 уровням деньги, даже бесплатные. Просто в зависимости от пакета идет процентовка. Да? За личные задания мы делаем от 5 до 10 дней в день. И, конечно же, начиная с бронзового пакета, э, начинаем получать за это деньги. Значит, и э, получается три вида резидуального дохода по шести уровнях. Это за задание партнеров, которые они делают. Это за оплаченные им абонементы и с, поток, с покупки и продажи продукта. Значит, этот бонус у нас сейчас начисляется ежемесячно. Значит, первые свои бонусы резидуального дохода мы сейчас получим, вот начинаем буквально с нескольких дней именно этого месяца. Значит, у нас будут бонусы начислены после первой недели января. Раньше мы получали их по неделям, но, вы знаете, я как раз об этом думала, что очень интересно сделано компанией США. Когда человек определенное количество маленьких денег, что он с ним делает? Он их очень быстро тратит, да? Мы начинаем его вот там бустеры и так дальше. Кто-то на карту сейчас начинает, уже заказали себе карты, начинают выводить. Вот. Но когда мы с вами получаем месячную сумму, если сейчас посчитать на серебре, вот при структуре, допустим, если э, было, было у меня в неделю 250 долларов, я уже так примерно немножко привожу, чтобы новички понимали, какие деньги можно здесь хорошо заработать. Да? Это небольшие деньги, но тем не менее 250 долларов в неделю резидуала, плюс за свои клики, да, плюс за продажу продукта и так дальше. То есть это все-все плюс-плюс-плюс. Но если говорить сугубо только за задание, например, партнеров, 250 долларов это был 1%, сейчас на серебре будет 2%, то есть 500 долларов, допустим, неделю, 4 недели, это 2000 долларов только, ну, скажем так, вот это двоечка, да, 1, 2, 3, 4, тут написано бонусы, да. То есть даже если второй пункт только посмотреть, это уже около 2000 долларов. Я уже не говорю про э, проценты с абонементов в зависимости от пакета и ну, покупки продажи продукта. Поэтому э, вот получив 2000, 3000, 4000 долларов, человек уже что делает, да? Это уже сумма, это уже определенное планирование это уже можно, скажем так, себе свои очень серьезные задания жизненные вот, быстренько выполнить. Поэтому я думаю, что мы с вами только выиграем от этого момента, и действительно это будет существенно. Чек, который вы получаете, ну, я думаю, 200-300 долларов никого не возбудит, а когда вы получите 2-3 тысячи долларов сразу, да то, естественно, у вас на эти результаты придет большое количество людей. Итак, друзья мои, конечно, можно любую мечту, любую мечту получить благодаря выбор Мы уже видим, какие шаги делает компания. Сейчас, естественно, нелегкий период, компания переезжает на новый сервер, компания добавляет очень много продуктов. Компания дает программистам каждый день какие-то дополнительные задания. Вот. Естественно, и мы, конечно, все это видим с вами, но ну, и ощущаем, конечно, на себе. Еще буквально пару дней, значит, вот этот переход на новый сервис закончится, и, конечно же, мы с вами видим все воочию таким образом. Все эти продукты лотереи скоро появятся, и, естественно, еще дополнительные интересные возможности. Можем себе делать свой бизнес там, где мы хотим. Ну, вы прекрасно знаете, что интернет – это очень интересная вещь. Мы можем лежать на берегу моря. Не зря эта картинка у нас, у нас на новом сайте есть. Просто лежа себе, загорая, можно сделать свои задания. Можно включить компьютер, пусть копает биткоины. Мы себе можем позагорать, делать то, что нам нравится – Абсолютно не напрягаясь в любом конце земного шара.